Все так же, без улик, также в ВУЗе. Это был резонансный случай в Шлепино. Немедленно отправили лучших специалистов из столицы. Вскоре тела студенток нашли на окраине города. Они были жестоко убиты. На профессора с 20-летним стажем и хорошей репутацией никто и не мог подумать. Но при проверке отпечатков было почти стопроцентное сходство. Вскоре он признался на допросе. Как выяснилось, он предлагал студенткам подвести их до дома. Если они соглашались, он вывозил их за город и убивал. Суд приговорил к высшей мере — расстрел.